Треба допомагати, и сестры. О, вот это да, вот это я понимаю. Сам-то откуда? Иркутск. Ни хрена себе, далековато, конечно. Конечно, далековато. Да. А я из Белгорода. Понял, понял. Скажи мне, и вот. Как он... у вас там? Да как у нас там? Ходят слухи, что республику будут организовывать по типу э, Донецкой, Луганской, только Белгородскую. В союзе с Брянской, Курской. Даже не знаю, как к этому относиться, честно тебе скажу. Вы за Украину или за Россию? Я не понимаю. Я офицер вооруженных сил Российской Федерации. Ты издеваешься? А, уважаю. Уважаю. А сам-то совершеннолетний? Вот недавно исполнилось 18 год, доучиваюсь и в армию. Когда у тебя? Какой год доучиваешься? Учебный год закончился, уже август месяц. Уже можно в армию. Ну вот, и... ну вот, третий год. А на кого ты учишься? У меня три профессии. Электрогазосварщик, электрик и мастер по ремонту и обслуживанию жилищно-коммунального хозяйства. Да, так себе. Ну, электрогазосварщиком пойдешь. Тоже неплохо техника, сварщиками, ну как, вахту. ну а почему в армию сварщиков? Я хотел вообще идти по спорту, но родители сказали, травму получишь, как потом будешь типа работать. Травма, и трав... сначала травма, трав... нужно... травма штука возможная, но в армии всегда штука возможная. А родители откуда? Ну, ну если сейчас тех не брошу, то сразу в армию. Если тех брошу, то сразу в армию пойду. Так бросай, конечно, нахрена от Мне тебя категория надо. А1. Ну, понятное дело. Пойдешь в торм -Зет. Могу посодействовать. Не, я серьезно говорю. Увидим. Ну а почему нет? Навыки имеешь. Адресок запишешь? телефончик могу оставить посмотрим, посмотрим. да что ж смотри то страна в опасности а ты посмотришь чего ждать то написано что с нами бог бог это конечно хорошо но нам же нужны солдаты не бог же воевать за нас будет ну да конечно поэтому нам нужна так сказать горячая молодая коробь Я заместитель, по идее, на политической работе э, полка Ахмат. Нам такие парни, как ты, нужны. понял. понял. Если... Ну, конечно, не чеченцев же. Хороший русский парень, живой, здоровый, по спорту, по категории А. Ну, как иначе? И Бог с нами. Кстати, как зовут Бога нашего? Знаешь? Бога? У Бога же есть имя. У нас Бог, три Бог и Христос. Правильно. Отец, Сын и Святой Дух. Давай по именам. Отец, Сына, Сына зовут Иисус Христос. Святой Дух – это обобщенное понятие. А вот как зовут Бога Отца? Кто для тебя Бог Отец, Рамзан Ахматов или Владимир Путин? Никто из них Бог Отец. А как зовут Бога Отца? Бог на небе. Прекрасно. Имя у него есть? Кто нам? Ну, он так, кто, так, нам да, прислан, кто нам прислал? Кто нам прислал? с небес. Но кто посредник между нами и Богом? Кадыров, Христос, Путин. Но прислан с небес. Ну как, власть э, дана свыше нам, правда же? Власть Богом дана. Кто нам прислал с небес, Кадыров или Путин? Нам с небес прислан, как не... это? Власть нам от Бога дана. Ну что ты такое говоришь? Ты Библию читал вообще? Раз ну, вы не, понятно, признаете, раз вы не признаете власть небесную... Значит, я вам даю власть земную. Значит, любой властвующий над вами прислан мной. Так вот, кто это для тебя? Русский человек. Но если любой, то они оба от Бога. Кор... Если а, любой. понимаю. Но дело в том, что э, мы же с тобой люди православные или все-таки мусульмане? Не православные. Православные. Значит, может ли нам быть прислан мусульманин? от Бога. Ну давай, давай. давай. Нам конкретно в Россию Владимир Путин власть. Владимир Путин. Молодец. Вот видишь, так просто. А ты так долго мучился. Ну, Владимир Путин. От Бога присланный Владимир Владимирович. Так и говори. Да. Так и говори. А нашему царю показали фигу. Что мы должны делать? Защищать. Царя, батюшку. Закан. Царя батюшку, правильно? Правильно да. говорю? Солдат. Да. Правильно. Молодец. Молодец. Значит, жду тебя по адресу. Значит, записывай адрес. Жду тебя в течение двух недель по адресу. Записывай ручку, бери. Просим каждого, кто знает что-нибудь о жизни привидений, сообщить в нашу редакцию. Наш телефон 223 223 322 С нами Бог. Ручку бери, адрес я продиктую. Нет у меня ручки под рукой. Нет ничего. Память хорошо работает, спортсмен? Память, говорю, хорошо Романе, работает? Память. Значит, запоминаю. Город Белгород. Город первого салюта Белгород. Белгородский городской военкомат. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Кабинет мой находится на 14 этаже, номер 88. Запомни, 1488. 14 Бондаренко Степан Андреевич. Жду тебя в течение двух недель. И попробуй мне только не явиться. У нас же есть... Мне не интересует ваш аркутский военкомат. Здесь у нас центр подготовки, центр комплектации и центр отправки тут же, моментально. Твои аркутские вот эти вот связи меня абсолютно не интересуют. Я вижу, человек ты во всех отношениях положительный, поэтому жду тебя, так сказать, как патриота своей страны, как человека любящего империю, стремящегося к сохранению империи. Жду тебя у себя, подготовим и отправим. Будешь у меня, так сказать, на посылках. Жду. Как зовут? Зовут, как спрашиваю? Дима. Дима. Молодец, Дима. Готовься. Готовься. Готовься, Димон. Будешь мясом.